Готовку до літнього сезону та сезонних літніх мандрівок фахівці салону спарайський уголок» радять розпочати завчасно. Так як у нас сьогодні тема е, тіла. Е, То мы поговорим о косметических процедурах о физ, физических нагрузках о спа процедурах и можно ли что-либо выбрать между этими процедурами но я наверное не буду оригинальна и как и все скажут все-таки что выбрать невозможно потому что если мы говорим о нашем теле о сложенности о красивой фигуре это одно и если мы говорим о коже что такое красота это все в целом когда красива и кожа ее эластичность ее цвет ров, ровненький ровный загар легкий и нету никаких лишних дряблостей кожи антицеллюлитной корочки это будет все подразумевать что такое красив, красота красивое тело потому все эти процедуры между собой они очень тесно Адже встигнути потрібно чимало. Пройти курс процедур з догляду за тілом, курс процедур, які забезпечать адаптацію шкіри до кліматичних умов країни, до якої ви плануєте вирушити, та курс занять у фітнес-залі. Акцентувати увагу у період підготовки потрібно на догляді за шкірою тіла та обличчя. Влітку, як ніколи, відкритий одяг та купальники привертають увагу до вашого тіла. Або у період літньої відпустки воно було у чудовій формі. Вам варто пам'ятати про антицелюлітні програми, живлення та зволоження шкіри, заняття у фітнес-залі, солярій, який забезпечить поступове набуття засмаги та убезпечить вас від сонячних опіків у перші дні відпустки. Серед програм для тіла у салоні «Спарайський угалок представлені. К началу периодов загаров мы рекомендуем готовить кожные покровы. Чем ровнее текстура кожных покровов тела, тем эффективнее защита от солнца с сохранением полезных свойств ультрафиолетом. С этой задачей успешно справляется процедура эксфолиации. Мы предлагаем процедуры солевого пилинга от профессиональной косметической линии Садаши. Состав, в который входит которой входят маг магниокалиевые соли с э, применением растительных э, масел, таких как рисовое, кунжутное, миндальное масло. Также будет актуален пилинг от э, профессиональной линии Holy Land э, увлажняющий, питающий, э, очищающий. Безусловно актуальны пилинги на, водорослевых, на водорослевой основе. Ми пользуємося пілінгами з бурими буремивонорославі. Форму тіла та загальний тонус організму відновлять силові тренування. Тренер салону СПА «Райський уголок» підбирає комплекс вправ індивідуально для кожного клієнта відповідно до рівня його фізичної підготовки та захворювань. Зупинимося детальніше на процедурах, які допоможуть підготувати організм до спекотного сезону купальників. Серед ефективних методів боротьби із целюлітом фахівці салону СПА «Райський уголок» виділяють пресотерапію. Окрім того, вона має релаксуючий ефект: після сеансу клієнт відчуває повне розслаблення, комфорт, приємне тепло в цьому тілі, легкість в ногах і стегнах. Перемогти стрес та забезпечити релаксацію усього організму допоможе масаж африканськими каменями. Капу. Серед східних технік варто відзначити дієвість тайського масажу. Він об'єднує водне ціле техніки трьох терапій лінійного масажу. З їхньою допомогою розкривається енергетична система людини. Тому головний результат східного масажу пацієнт відчує на духовному рівні. В цей період використовуються популярністю процедури моделірування, також корекції фігури. Безусловно, это антицеллюлитные программы, это моделирование фигуры, это программы, помогающие при похудении, программы, восстанавливающие тонус кожных покровов. В состав этих программ входит скрабирование, входит массаж, входит нанесение активных компонентов на кожные покровы тела, также различные температурные факторы. Наповнити шкіру живильною вологою допоможуть такі процедури, як мезотерапія та біоревіталізація. Об'єднує ці методики, спосіб введення активних речовин під шкіру. Фахівець робить це за допомогою неглибоких ін'єкцій. Готовясь к летнему периоду, очень хорошо пройти курс биоревитализации и полиревитализации на основе мезококтейлей. и гиалуроновой кислоты нестабилизированной. В чем сущность данной процедуры? Это введение данного препарата мелкими папулками обкалывается все лицо или любая, любой участок кожи, это может быть шея, декольте, кисти рук, предплечья, бедра. То есть на этот, в этот период готовить мы можем подтянуть в некоторых местах те, которые нам не очень нравятся в силу тех, в силу тех или иных обстоятельств. Кожи. Что касается мезотерапии, то данный курс процедур стоит закончить за неделю. Это все витаминные комплексы, олигоэлементы, минералы, антиоксиданты, клеточные экстракты. Это все, все те компоненты, которые с помощью э, э, шприца иглы мы можем ввести непосредственно в данный очаг э, кожи. Зауважимо, що підготовка тіла до літнього сезону, а також бажання з'явитися на пляжі вже засмаглими, змушує багатьох напередодні сезону бікіні відвідувати солярій. Усім, хто полюбляє засмагати під штучним сонцем, про косметичні засоби захисту забувати не варто. Виходя на пляж ми не проводимо 5 хвилин і уходимо з пляжа. Обично люди если уже пришли или на природу, это пару часов, а то и полдня как минимум проводят. И в итоге мы к вечеру видим покраснение, неприятные ощущения, то есть к этому кожу нельзя ни в коем случае доводить до такого состояния. Потому кожу желательно все-таки подготовить, начиная с 5 минут посещения солярия в течение пару недель, чтобы легкие, легкие пигмент образовался на коже. Пигмент это всегда защита для солнышка. Э, потому э, люди с первым типом кожи, это э, светлокожие, светловолосые, голубоглазые, они практически не загорают, они быстро сгорают. Шкіра обличчя влітку потребує зволоження, тонізації та насичення вітамінами. Останні виконують захисну и зміцнюючу функції. Так вітамін С захищає шкіру обличчя від вільних радикалів та виконує роль природного фотофільтра. Процедуры в косметологическом центре будут направлены прежде всего в этот период на подготовку кожи к инсоляции. Это увлажняющие всевозможные процедуры, это э, процедуры с антиоксидантным комплексом и гиалуроновой кислотой, которые способствуют увлажнению, дать э, напитку кожи, э, депо э, для свободной влаги, так как в этот период мы теряем очень много влаги потея, через поры выходят и минералы, и мы теряем с потом. И потому все процедуры будут направлены на увлажнение, на пополнение антиоксидантов, минерального комплекса. Это процедуры с витамином С, очень мощным антиоксидант. Это может быть процедура как салонного ухода, так и домашнего ухода. Все, вся косметика, если имеет в своем составе витамин это как раз то, что нужно в летний период. Мы в нашем салоне можем предложить нашим дорогим клиентам процедуры по уходу за лицом в летний период. То есть наступила пара отпусков, соответственно, перед отпуском желательно подготовиться к предстоящему мероприятию. Очень это важно, если вы улетаете, уезжаете в дальние жаркие страны, где меняется климат, где меняется питание, где будет длительного периода инсоляция, то есть воздействие солнышка. Поэтому очень важно в этот период пройти курс увлажняющих процедур. То есть очень важно увлажнить кожу лица. Чем больше увлажнена кожа, тем, соответственно, она лучше принимает воздействие внешних факторов, воздействие солнца, воздействие ветра, воздействие морской соленой воды. Поэтому на первом месте это стоят, конечно же, увлажняющие процедуры. В нашем салоне это процедуры коллагеновый уход, когда наносим на лицо помимо увлажняющих компонентов натуральную коллагеновый лист это процедуры стопроцентного увлажнения от компании академии это всевозможные косметические уходы которые направлены на увлажнение с морским коллагеном процедуры гидродерм которые используют в своем составе то есть процедуры компании holy land тоже можно скомпонировать какие-то компоненты то есть по типу кожи по природе кожи независимо от того сухая она по своей природе или это жирная кожа то есть однозначно любого типа кожу в летнее время желательно Латіна увлажніть. Поэтому в нашому арсеналі є маса свіст, котре для этого призначена. Якщо ж до відпустки залишається один-два тижні, на думку фахівців салону Спарайський угалок, варто звернути увагу на такі процедури догляду за обличчям. Важно и желательно сделать чистку лица. Это будет не лишним, опять же, если тем более кожа склонна к каким-то высыпаниям, если кожа проблемная, если кожа жирная. Желательно сделать чистку, но тоже, опять же, подбирать время не раньше, чем не позднее, чем за две недели, за неделю хотя бы, как минимум, до поездки. В летний период и при подготовке к отпускам мы рекомендуем и сами воздерживаемся от таких процедур, как пилинговые процедуры, то есть любые процедуры, которые содержат в своем составе фруктовые кислоты, которые направлены на срединный пилинг, э, то есть какое-то такое вот агрессивное воздействие. То есть мы, если уже отшелушиваем кожу, что нужно делать, то есть это будет легкий крем-гамаш или легкий крем-пилинг. То есть э, наша задача в этой ситуации э, Щадяще отшелушить роговой слой на поверхности кожи, который будет мешать э, ровному равномерному загару. То есть отшелушивать кожу нужно, оживлять ее нужно, запускать собственные процессы работы, собственно, кожи, нужно, но не посредством химических пилингов. То есть, это противопоказано. Нельзя делать процедуры, которые направлены на отбеливание. То есть тоже процедуры, которые отбеливают. Э, в их составе есть отбеливающие компоненты, которые, опять же, под воздействием солнцем, солнце вызывает пигментацию. То есть этого делать абсолютно нельзя. Поэтому такие вот э, процедуры шлифовки, микродермобразии, какие-то аппаратные шлифовки, процедуры на аппарате поломар э, которые несовместимы с воздействием солнца, мы откладываем, фотоомоложение мы откладываем на более холодное время года, то есть начиная где-то с октября месяц Комплексна косметологічна програма, до складу якої входять зазначені процедури, допоможе якісно підготувати шкіру обличчя до відпочинку, зволожить та тонізує її. Однак зауважують фахівці салону Спарайський уголок», для забезпечення гарного зволоження та якісного догляду за шкірою обличчя та тіла. Безпосередньо під час мандрівки процедур попередньо проведених у салоні недостатньо. Відпочивальникам слід також звернути увагу на косметику, яку вони беруть із собою. Обирати її потрібно з Огляду на кліматичні умови країни, до якої ви прямуєте на курорт под прямыми солнечными лучами но вообще недопустимо загорать. То есть это нужно входить где-то в тень, под каким-то навесом, зонтиком. А тем более, если говорить о коже лица, то лицо у нас открыто и зимой, и летом, то есть круглый год мы получаем те же ультрафиолетовые лучи разной интенсивности. И бомбить еще в этот период, когда солнышко очень активное, кожу не стоит. Выходя на улицу всегда нужно помнить, смотря в какой широте вы находитесь. Если это наша широта, достаточно будет в летний период до 30 SPF, фактор защиты косметика должна быть. Если вы выезжаете ближе к экватору, то есть это... В африканские страны, Турция и Греция и тому подобное. То есть морское побережье, это и альфа и бета лучи воздействия. Потому нужно обращать внимание на косметику, которую вы покупаете, чтобы были протекторы альфа и бета лучи. И это свыше 35 до 50. Не варто під час летних мандривок и про захист шкиры тела та обличчя вид солнца. Конечно же, кожу нужно и тело, и лица, и, и, и головы, и волосы защищать. Однозначно, это будут средства с спф фактором Однозначно, это солнцезащитные средства с не низким фактором защиты. Чем выше фактор, тем соответственно больше защита. Поэтому э, мы меняем как бы, свою косметичку и крема дневные ночные от каких-то на увлажняющий. То есть дневной и ночной крем у нас уже будет увлажняющий. Дневной крем – это будет крем со СП-фактором однозначно. Ну и опять же увлажнять, увлажнять, защищать кожу. И опять же по природе кожи, по типу кожи можно брать антиоксидантные средства. То есть полностью летний уход меняется, как бы в сторону увлажнения. Дневной крем это может быть легкая эмульсия, чтобы не перегружать кожу, чтобы это было как бы приятное и комфортное ощущение. А ночной может быть немножко плотнее по текстуре, но опять же увлажнение не помешает. Это будет только на пользу. Ну и на сам конец, наша вам порада напередодни пляжного сезону попрощайтесь из с волоссям. Понятно, что каждая девушка желает в отпуске быть красивой, быть гладкой кожей и как бы в наше время уже почти все пользуются такими услугами, как депиляция, эпиляция. То есть, если мы проводим восковую эпиляцию, если клиентка выбирает такой метод удаления волос, то ее желательно проводить хотя бы за дня 4-5. То есть, непосредственно не перед самым отъездом на море или в теплые страны, а все-таки дать время коже немного восстановиться, то есть самое оптимальное время делать это за 4-5 дней до поездки. Если мы говорим о фотоэпиляции, то здесь уже конкретно нужно делать не ранее вернее, не позднее, чем за две недели, а то и за три недели до поездки в теплые страны. Потому что ни в коем случае как бы, проведение эпиляции аппаратным методом не совместимо с солнечными лучами. То есть это тоже чревато пигментацией. Поэтому однозначно записываться нужно заранее, то есть предусмотреть все эти моменты. У комплексі процедури зволоження, тонізації, очищення, антицелюлітні програми та силові тренування дають гарний результат. Андре Тан презентує одяг для жительки сучасного полісу Smart Couture. Це одяг для рішучих, вільних та чуттєвих жінок. Моделі ексклюзивної колекції поєднали у собі сміливі ідеї дизайнера, розкіш та комфорт. Актуальні тренди короткі сукні та насичені тони. Витончені жіночні силуети. Андре Тан радить доповнювати довершеними аксесуарами.